И всем привет! Сегодня мы будем делать тигровые креветки. Сейчас, когда уйдет вода, будем брать масло, а потом чесноком, а потом подсолить. Вот у нас соль такая. Никитосик, а что это у тебя за креветка? Тигровая. Ага, давай посмотрим, какая она огромная. И не вот эти. Так, эти все сейчас закинем. Давай. О, такой сувенир. Ой, сейчас приготовится. Это что? Это терка. Ага, точно. Вот у нас такая же самая, только большая есть. Оп. Вот разница. Давай покажем, какая. Ох, ничего себе. Ники, А, как там дела у нас? нормально. Сейчас будем маслинки кидать. О. Что мы берем? Чеснок. О. Оригинально получилось. Мы уже солили? Нет. Может, посолим чуть-чуть? Ну давай. Давай чуть-чуть. Здесь соус. Черри. Сейчас добавим перчинки. Не ведусь, они уже готовы. Горяченькие. Сейчас я выставлю их покрасивее. Дальше берем, режем ребенка. С ножом аккуратнее надо. Да. А потом уже порежем огурец. Брокколи. Жопкин выкидываем. Ну или можем дать Моти скушать. Он любит огурчики. Наша собачка. Наверное, сын. Скоро будем стричь. Сейчас лимончик даем. Тебе было вкусненько, собачка? Ну что, делаем дальше. Так. Они очень вкусные, полезные, и у них много белка. И полезные. Так, лимончик быстро. Ой, какой соленый, как, не знаю. О, огурчик. Даже мордашка есть. Вот рот, вот глаза, вот. Еще один. Вкусненько. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.